Проткнул где-то колесо, видимо, повредил чем-то. Чем-то острым. Блин, как бы не пришлось клеить. Начинаю разблокировать. Чего? Что вам здесь надо? Третьим будешь? Что? Иди домой! Что?
спина устала, ножки болят весь день. Давление это блядское. Вот здесь вот порез в покрышке, хороший большой. Сейчас наложим заплатку, склеим, зашлифуем болгарочкой, и все будет как новое. Так, вот дурень металлокордовый, сейчас заплаткой заклеил. Остальное все вроде целое. Нигде ничего вроде нет. Чтобы приклеилось, погрей немного. Клей, чтоб нормально высох. Заплатку поставим и раскатаем. Так, ну что, все заклеил, накачал, проверил, все нормально. Пойду клеить покрышку. Так, ну что, подобрал заплатки. Так, это побольше, это поменьше. Думаю, вот это пойдет как раз. Как раз перекрывает. Попробую сначала это поставить, потом посмотрим, может сверху поставлю вот это уже. Так, зачистил. Сейчас начнем намазывать клей активатор. Лишний клей не пролить бы. Так. Чуть-чуть еще надо. Чуть-чуть еще надо. Повыше и пониже. Так вот. Я думаю, так хватит. Сейчас остатки клея вытеру. Подсохнет и начну клеить. Так, ну приклеил заплатку. Так получилось. Сейчас подумаю. Может сверху-то вот эту еще поставить. Двойную сделать. Чтобы наверняка. Решил все-таки ободрать. Поставлю большую заплатку. Сверху еще одну, вот такую, чтобы надежно, чтобы больше не снимать, не мучиться. Ну все, приклеил. Начну вставлять камеру. Покажу, какие заплатки мне понравились в моем наборе. Вот такие заплатки. R1 Машума. 46 получается. Да? Заплатки для камеры идеально. Все четко. Есть такие маленькие велосипедные. На всякий случай. Так. Клей, понятно, мне вот этот нравится. Лучше, чем Россвет. Так вот.
Клипер. Клипер. Да. Что тут у нас? Россвиковский. Запаски, понятно. Есть еще вот, который ставил доктор Риффин. Доктор Риффин. Маленький купил. Недорого будет. Тоже понравились. А остальные все Росвик. Но Росвик они быстро портятся, клей вообще моментально портится, высыхает. Поэтому использую клипер.